Горы Черногории хранят не только головокружительные пейзажи. В их толще, скрытые от посторонних глаз, застыли огромные титаны. Бетонные бункеры, построенные для войны. Они создавались, чтобы служить вечно, но история распорядилась иначе. Сегодня мы отправимся в путешествие по следам военной истории Югославии и посмотрим два подземных объекта. Один – небольшой бункер, который нес свое дежурство во время Второй мировой войны, а второй – очень масштабный недостроенный объект. Именно такие места позволяют увидеть своими глазами, можно сказать, прикоснуться к тому, как возводились, как строились такие подземные гиганты. Всем привет! С вами канал обо всем подземном и заброшенном Underworld и его ведущий Steppenwolf. И начнем мы с небольшого бункера, расположенного высоко в горах. Если посмотреть на эту местность сверху, даже находясь где-то вот здесь, на склонах гор, рядом, то ничего не предвещает, ничего не намекает на то, что здесь внутри горы находится защитное сооружение. Бункер начинается с не очень глубокой, но достаточно крутой лестницы, которая поворачивает практически под 90 градусов. И дальше, после спуска по второму пролету, начинается довольно длинный коридор длиной порядка 50 метров, параболического сечения, арочного сечения, как еще принято говорить, который, собственно, и ведет нас к главному блоку, в котором находились помещения для личного состава. Когда-то наверху была, скорее всего, электропроводка. Здесь можно видеть крепления, причем тоже, я так понимаю, достаточно современные пластиковые крепления под электропроводку. Но сейчас, к сожалению, все содержимое бункера уже полностью демонтировано и разграблено. Что скрывает темнота? Страх, неизвестность или возможность видеть все? Наши старые друзья из компании FNIRSI для съемок роликов в этом сезоне предоставили мне свой новый прибор ночного видения FNIRSI NVS40. Это удобное устройство, которое позволит не только наблюдать за объектами в ночное время суток или в условиях плохой освещенности, но и вести запись в качестве вплоть до 4К. А также прибор при поставке уже комплектуется аккумулятором 18650, картой памяти и удобной сумочкой. Я думаю, что при съемках своих новых роликов в этом году я буду активно использовать этот прибор. Расскажу вам о нем подробнее немножко позже. А сейчас вы можете перейти по ссылочке, которая расположена под этим видео, ознакомиться с характеристиками этого прибора и, возможно, приобрести себе его. Он будет полезен не только при сталках, но и для съемок, например, животных в ночное время. А мы продолжаем. И мы попадаем в основной блок, где и располагалось помещение, отведенное для работы дежурства личного состава. И обратите внимание, основной блок, он был построен в скальной породе, то есть большое помещение, была выбрана порода, сделан потолок полукруглой формы, и уже после того, как были проведены горные работы,
укреплены стены, сделана гидроизоляция, сделана обделка, в данном случае из бетона, то внутри этого основного блока были построены уже помещения из кирпича и бетона под различные службы, под личный состав, который тут должен был работать. Мы уже подошли к другому краю этого бункера. Там находится выход. На самом деле сам бункер относительно небольшой. Вот я уже сейчас смотрю в другую сторону. Его длина тоже где-то порядка метров, наверное, 50. И посмотрите, как это было сделано. Вот она выработка, это основная выработка. Там полукруглый потолок со сделанной гидроизоляцией. Кстати, гидроизоляция здесь явно сделана очень хорошо, потому что бункер абсолютно сухой, и здесь вот уже идут различные помещения. Первое помещение у входа было под туалет. Предназначение остальных помещений, конечно, очень тяжело определить, потому что они сейчас полностью пустые. Видно только, что здесь была электрическая проводка, которая полностью сейчас выдрана. Это уже второе помещение, считая туалет. Третье. Четвертое, 5, 6, 7, 8, 9 помещений я насчитал. И вот примерно посередине этого блока из одного помещения сделан проход к эвакуационному выходу, к стволу. Обратите внимание, ступени здесь тоже спилены. А глубина ствола порядка 12, наверное, метров. Примерно я посчитал по кольцам опалубки, беря каждое кольцо за полметра, за 50 сантиметров. Ну и вот там был эвакуационный выход, куда мы сейчас, к сожалению, не поднимемся, потому что ступени полностью спилены. И вот еще, смотрите, вот этот рабочий блок, он просто был построен в заранее сделанной выработке. Собственно, большинство защитных сооружений и строится по такому принципу, то есть здесь в скале выбирается порода, строится какой-то объем, укрепляется, и после этого уже строится самостоятельно, как бы отдельно, как здание, расположенное внутри помещения под личный состав. Ну и смотрим, что здесь везде вдоль стен сделан дренаж. Вот мы сейчас можем посмотреть и в другую сторону этого объема. Здесь везде присутствует дренаж. Вообще здесь грамотно все решено с гидроизоляцией и с дренажом. Ну и вот в ту сторону находится выход, откуда мы пришли, с которого мы начали изучать этот бункер. Вот здесь в одном помещении даже сохранилась, при входе в одно помещение даже сохранилась дверная коробка, потому что все остальные дверные проемы, их полностью ободрали, не то, что там не осталось дверей, а даже не осталось дверных коробок. Здесь какая-то была маленькая комната, ну и опять же мы видим проем в фальш-стене, и, собственно, туда вглубь уходит уже обделанная бетоном основная выработка. Итак, мы прошли основной блок, заканчивается, ну или начинается, если идти вот с другой стороны, он туалетом. И дальше мы видим еще один подходной туннель, намного короче, примерно метров 12-15, наверное. Высота его где-то около 3 метров. И он нас ведет уже непосредственно к выходу на улицу. Но, как обычно это бывает, перед выходом на улицу расположена позиция, я так понимаю, для стрелка, хотя она здесь не отгорожена. Но вот здесь такой полукруглый закуток, где, скорее всего, и должен был находиться дежурный охранник, который мог бы вести огонь в случае, если неприятель прорвется в этот бункер. Но и опять же, с внешней стороны практически ничего не намекает на наличие в горе какого-то защитного сооружения. Вот так вот все это выглядит снаружи. Практически горная порода, здесь даже
небольшой кусок обделки, бетонной обделки, непосредственно над самим входом. А так горная порода, и если посмотреть на это место чуть-чуть издалека, то нету ни малейшего намека, то что в горе находится какое-то защитное сооружение. Перед входом в защитное сооружение, перед входом в этот бункер расположена площадка, к которой ведет дорога. Все это на возвышении, на горе, и там вдалеке находится поселок. Хотя вполне возможно, когда строили это защитное сооружение, там никакого населенного пункта и не было. Только просто чистое поле. Ну вот, друзья, мы с вами побывали в одном из нескольких бункеров на территории бывшей Югославии, о которых я хочу сегодня рассказать. И давайте сейчас отправимся к следующему объекту, тоже подземному защитному сооружению, коих огромное множество на территории бывшей Югославии. Я был в этом бункере пару лет назад, и тогда мы нормально вошли, можно сказать, через главный вход. Сейчас главный вход завалили камнями, закрыли. Не знаю, для чего это сделано, но сейчас мне предстоит очень непростая дорога до аварийного выхода из бункера. Вот буквально сквозь такие заросли мне сейчас придется пробираться несколько десятков метров. Честно говоря, сюда, наверное, точно надо приходить с мачете и прорубать себе дорогу, чем вот так пробираться между ветвей. Вот он, вход в бункер. Оттуда уже тянет холодом, но мне еще предстоит пробраться сквозь остатки зарослей. И вот передо мной открывается огромный 4-метровый портал, а главный вход еще больше. Вход тоже частично завален камнями. То ли портал обрушился, то ли его тоже хотели закрыть когда-то, этот вход. Но в любом случае он частично перекрыт обрушившейся породой. И масштабы здесь, конечно, очень-очень впечатляют. Первым делом я решил пройти через весь объект и посмотреть, что же стало с другим входом, и почему в этот раз я не смог найти его с поверхности. А вот еще один выход из этого подземного сооружения. Здесь находилась огневая позиция, она направлена в сторону моря. И уже непосредственно ко входу примыкало караульное помещение. Дальше вниз ведет крутая лестница. Все уже давно поросло мхом. И вот он, спуск в подземелье. Очевидно, это был главный туннель. Там виден второй выход. А тут дальше
еще ниже спуск, и я туда отправлюсь чуть попозже, пока давайте исследуем этот главный туннель. Этот бункер абсолютно недостроенный. Здесь только были проведены взрывные работы и выбран грунт. И то частично выбран. Кое-где мы можем видеть завалы грунта, который остался после проходки невыбранного. Естественно, местные обитатели – летучие мышки. И там хорошо видно выход на другую сторону. Мы приближаемся ко второму выходу. Он тоже сильно зарос. Но я просто хочу для себя отметить на карте его местоположение. Просто хочу провести рекогносцировку на местности, понять, где этот выход расположен. Теперь пришло время вернуться к тому спуску вниз возле входа, который ведет вглубь бункера. Сразу же после вот такого спуска мы попадаем в огромный лабиринт, который состоит из множества достаточно просторных коридоров. И этот бункер не был достроен, он дошел до наших дней вот в таком виде, в камне. То есть после того, как была завершена выработка, не была произведена обделка бетоном внутренних конструкций этого бункера. И вот здесь мы приближаемся к еще одному выходу, который уже после того, как югославские войска ушли отсюда, был превращен просто в безобразную свалку. Здесь же мы видим коренных обитателей этого бункера. Вот такая склизкая штука, я, честно говоря, даже не знаю, как это называется. Это живой организм. Вот видите, появились такие усики, локаторы, и как я только аккуратно прикасаюсь палкой, они быстро исчезают. Вот еще одна выработка, еще одно помещение. И тут тоже есть сквозной выход на улицу, но, судя по размеру, здесь должен был быть либо эвакуационный выход, либо какая-то вентиляционная шахта. Там высота чуть больше метра вот этого проема. Достаточно интересная кладка из камня, и мы такое будем видеть в этом бункере еще неоднократно. То есть, видимо, порода камень, который образовывался после проходки, после буровзрывных работ, его складывали в нишах, которые должны были быть либо под рабочие кабинеты персонала этого бункера когда-то в будущем, либо это заделы под другие помещения. И вот здесь, между этими камнями, мы можем видеть остатки чьего-то скелета. Очень часто получается так, что подземка и смерть фактически идут рука об руку. Итак, давайте теперь прогуляемся по туннелям этого бункера. На самом деле, спустившись сюда вниз, мы оказываемся буквально в лабиринте. Бункер очень разветвленный. Здесь уходит туннель в две стороны. Там он дальше поворачивает. Ну, давайте пока пройдем прямо и посмотрим, что же нас ждет там. Ощущается очень сильная тяга воздуха. И сам бункер, он очень хорошо проветривается. Размеры весьма масштабные. Вот там тоже планировался какой-то выход или вентиляционная шахта, но сейчас там завалено все породой. Интересно, насколько ровный пол здесь был сделан уже вот из этого мелкого гравия, мелких камней, практически идеально ровный. А мы давайте вернемся в тот туннель и продолжим наше путешествие вглубь этого бункера. Вот видите, тут тоже аналогичная ситуация. Тут порода сложена буквально в проходах, в нишах, которые строились под какие-то цели, либо под дальнейшую проходку, либо под какие-то технологические цели. И вот тут мы приходим
к еще одному выходу. Но он, к сожалению, там тоже сверху полностью зарос растительностью. Так выглядит этот выход, он незавершенный. Здесь, скорее всего, тоже должна была быть лестница, но выбраться сейчас здесь проблематично из-за густой растительности, которая к тому же выросла на склоне, где должны были строить лестницу в этот бункер. А мы давайте отправимся обратно в прохладу и влагу подземного сооружения. Давайте теперь пройдемся по центральному туннелю. Но я так полагаю, что это центральный туннель. Здесь тоже сложена порода вдоль одной из стен. Высота очень внушительная, 4 метра минимум. И там тоже планировался какой-то выход, какое-то помещение под вентиляционную шахту, может быть. Смотрите, здесь везде при проходке породу складывали внутри самого объекта, и потом ее должны были уже отсюда выводить. Там вот тоже мы видим очередной вентиляционный ствол, наверное, должен был быть. А здесь развилка. И с обеих сторон мы видим выходы, тоже, к сожалению, заваленные мусором. А вот тут выбросили вообще достаточно крупные животные. Жутковатое место. И с противоположной стороны тоже свалка мусора. Очень длинный коридор. Такое впечатление, что ему не видно ни конца, ни края, что он простирается на несколько километров. Смотрите, здесь в одной из ниш снова сложены камни, выработанная порода. И здесь же планировалась дренажная система под водоотведение. Но надо сказать, что сам бункер весьма сухой. Хотя здесь нету еще гидроизоляции. Она должна была бы делаться между бетонной обделкой и породой. Но, несмотря на это, влага сюда вообще не проникает. Это говорит о том, что здесь хорошие сухие грунты. А вот здесь вот еще одно ответвление. Тоже здесь, очевидно, должен был быть какой-то вентиляционный ствол. Ух ты! А там бункер вообще уходит наверх. То есть там некий второй уровень. И там тоже все заканчивается таким же сбросом мусора. Да, там тоже тупик, к сожалению. И вот мы снова видим коренного обитателя этих подземелий. Весьма масштабное сооружение, построенное в очень хороших сухих грунтах. Снова туннель поворачивает. И да, там мы видим выход. Тот самый выход, с которого я начал сегодняшнее путешествие, где я пробирался через густую растительность. И, как всегда, мышки. Здесь по ходу этого туннеля различные ответвления были. Вот одно из них. Достаточно короткий туннель, и он тоже должен был вести к очередному выходу, но здесь все завалено породой.
Причем порода явно вперемешку с глиной, и такое впечатление, что этот выход специально завалили. А вот еще местные обитатели. Такая многоножка. И там уже нам светит свет с улицы. Вот он, тот самый выход, с которого я и начал сегодняшнее приключение. Та стадия строительства, на которой сейчас находится этот объект, это фактически скелет. После завершения проходки, вывоза всей отработанной породы из полостей бункера, начинаются работы по возведению бетонной обделки, которая закрывает выработанную породу, предотвращает ее дальнейшее обрушение. А между внутренней обделкой и выбранной породой создается еще один слой, куда нагнетается бетон и делается гидроизоляция для предотвращения проникновения влаги внутрь объекта. Ведь грунтовые воды – это основная проблема практически всех подземных сооружений. Они способствуют началу разрушения объектов, они создают трудности при проходке, и гидроизоляция – это обязательный этап в строительстве любых подземных сооружений. Исследуя такие места, понимаешь, какая колоссальная работа, какие ресурсы вкладывают в подготовку к войне. Эти подземные призраки не просто заброшенные военные объекты. Это молчаливые свидетели истории, застывшие во времени. И пока они стоят под землей, у нас есть уникальная возможность прикоснуться к истории.